Добрый день, дорогие друзья! Рада вас приветствовать снова в нашем эфире. Так, друзья, если связь у нас хорошая, нас видно, слышно, тогда давайте с вами начинать нашу сегодняшнюю встречу. Для тех, кто к нам впервые присоединился, хотела бы сперва представиться. Меня зовут Светлана Юрасова. Я представляю компанию Top Hotels, отдел по работе с отелями. И в рамках нашей постоянной рубрики мы проводим онлайн-интервью с представителями отелей со всего мира. И сегодня нашим гостем будет начальник отдела бронирования принимающей компании Annex Tour в Тунисе, Voyages 2000, Эмна Фатнаси, который нам расскажет о том, что было сделано к новому сезону 2019 в отеле Magic Hotels. И сегодняшней встрече будет помогать моя коллега из нашего тунисского офиса Юлия Величкович. Доброе утро, коллеги. Добрый день, доброе утро. Спасибо всем, кто пришел. Здравствуй, Света. Вроде идут плюсики, да, то есть нас слышно, видно. С нами Эмна Фатнаси, я буду помогать с переводом. Эмна подготовила презентацию по 4 отелям из тех, которые предлагает Annex Tour. Как Света сказала, Voyage 2000, тунисская компания, официальная принимающая компания Annex Tour. Annex Tour работает, конечно, с очень большим количеством отелей в Тунисе, но сегодня мы будем говорить о 4 единицах, будем говорить об отелях, в которых произошли изменения. Это одни из базовых отелей Annex Tour в Тунисе. Они расположены в 3 курортных зонах: в Монастыре, Махди и на Джербе. И сейчас Эмна более подробно расскажет, чтобы у вас была информация, что нового, какие произошли изменения и что в этом году отели могут предложить своим гостям. Notre hôtel Magic Nerolia, c'est un hôtel, tout est rénové. C'est un hôtel confortable pour tous les membres, pour les jeunes, pour les familles, et surtout les familles avec les enfants, avec tous les commodités et services sur plage. Elle est excellente. Elle a une excellente animation, fonctionnalité pour activités de plein air, des chambres confortables et spacieuses. Attends, je dois traduire. Она рассчитывает, что вы поняли ее. Но давайте сначала вот то, что нам подготовил офис Voyage 2000 в качестве общей концепции 4 отелей. Вы знаете, что отели Caribbean, которые есть в Тунисе, это, безусловно, отдых семейный, отдых молодежный, то есть это шумные отели, большие, где большие бассейны, много спорта, активная анимационная программа, очень большие команды анимации. Je vais leur parler de la conception générale. И, безусловно, так как в большинстве из этих отелей есть горки, есть обширные мини-клубы, есть Angels клубы, то есть клубы, которые Annex делает, организует в отелях с русскоговорящими аниматорами. То есть это отдых, безусловно, очень хорошо обустроенный и предназначенный для семей с детьми. Все 4 отеля располагают практически всеми сервисами на месте, то есть все необходимые сервисы, удобства, магазинчики, спа-центры, опять-таки мини-клубы, комплексы развлечений, лаунж или дискотеки, все находятся непосредственно в отелях. Анимация, как мы сказали, уже большая, удобные просторные комнаты во всех 4 отелях, о которых сегодня пойдет речь. А пойдет речь сегодня о Нероли, Magic Caribbean Монастырь, Magic Caribbean Мендия и Ядис Джерба. Magic Caribbean Мендия и отель Ядис Джерба Гольф и Талас. Во всех этих 4 единицах большие, удобные для размещения семейные номера, и в том числе есть большой выбор разнообразных номеров, то есть не просто там стандарты, даблы или коннекты, а в том числе и семейные и family room. Вы это все увидите в ходе презентации Эмны. Мини-клубы с русскоговорящими, как мы уже сказали, on a les Angels Club dans tous les hôtels sauf Nerolia. Да, во всех 4 отелях, кроме отеля Nerolia, есть Angel клубы, Angel Kids клубы. У вас вот в документах, которые предназначены для скачивания, есть программа Angel Kids клубов, наверное, подготовила на русском языке, чтобы вы могли давать вашим клиентам, и они могли понимать объем мероприятий, которые проводятся
с детьми разного возраста в Angel Kids клубах. То есть, кроме Нероли, во всех отелях есть именно Angel Kids Club, а в Нероли просто мини-клуб. Mais il y a quand même un mini-club. Oui, il y a un mini-club avec des staffs russes pour nos clients. И в том числе в Нероли, хоть это не официально не Angel Kids Club, но это большой мини-клуб, который был реновирован или a été rénové en plus. Oui, tout est rénové, tous les spas, les mini-clubs, les restaurants, les bars, tous les points de vente, aussi le spa. On va parler de Нероли. Тоже je parle de mini-club. То есть мини-клуб в Нероли был реновировано оборудование, детская игровая площадка. И в Нероли тоже есть русскоговорящие аниматоры, которые занимаются где-то в мини-клубе. К тому же во всех отелях есть русскоговорящий сотрудник на фронт-офисе. Dans tous les hôtels, il y a quelqu'un au front-office, à la réception, qui parle russe. Oui, bien sûr. То есть либо это guest relation, либо ресепшенист, либо начальник фронт-офиса. И во всех отелях в мини-клубе русскоговорящие. Staff d'animation aussi par russe. Вообще, в принципе, в команде анимационной всегда есть в этих отелях русскоговорящий сотрудник. Maintenant, on passe à Нероли. On va ouvrir la carte. Вот вы видите карту отеля Magic Нероли Spa и Монастырь. Мы будем больше всего говорить сегодня о Нероли, потому что она претерпела наибольшее количество изменений, и дополнительные сервисы в этом году были открыты, или в конце прошлого сезона, может быть, многие не попал еще на рекламники. On va parler, j'ai dit qu'on va parler le plus de Нероли, parce qu'il a fait le plus de changements. Здесь вы на карте видите, что Нероли, которая вот отмечена красным у нас значком локализации, она находится через дорогу от пляжа. Oui, elle est en deuxième ligne, à 350 mètres à la plage. Mais il y a un petit train. Oui, bien sûr, il y a un train chaque 30 minutes pour elle présente à l'hôtel pour prendre les clients à la plage directement. Et retourner. Oui, bien sûr, retourner à la plage. Ну вот, несмотря на то, что отель на второй линии и пляж находится в 350 метрах от отеля, с этого года будет циркулировать каждые 30 минут электропаровозик, который будет открытый, вы знаете, тунисские электропаровозики, приятные прогулочные такие паровозики, он будет циркулировать каждые 30 минут, чтобы довозить клиента, гостей до пляжа и возвращать их обратно в отель в течение всего дня. Отель очень близко находится, je vois que tu as le positionnement de l'hôtel. 6 километров всего от аэропорта Монастырь, то есть 11 километров de centre de Monastir. D'accord. Et les deuxièmes lignes, comme j'ai dit déjà. D'accord. И от монастыря 11 километров. То есть на такси гости спокойно могут доехать где-то за 10 динаров, около 10 динаров. Также там циркулируют автобусы. Вот по основной этой дороге, которую вы видите в левом крайнем углу слайда, это основная дорога, на которой выходят гости, чтобы поймать такси, чтобы сесть на автобус муниципальный и доехать до центра города. В центре города монастыря очень компактно все расположено, все достопримечательности, Рибат, мавзолей Хабиба Бургибы и так далее. То есть магазинчики, Монопри, то есть магазины с фиксированными ценами и так далее. Идем дальше. Пляж, да, поскольку puisqu'il y a plus de questions, пляж, c'est deuxième ligne. Пляж, как сказала Эмна, 350 метров от отеля. Les parasols, les chaises, tout inclus, c'est gratuit pour nos clients. D'accord, то есть, естественно, зонтики, шезлонги, полотенца пляжные, все бесплатно предоставляется. И паровозик, о котором Эмма уже сказала, циркулирует каждые полчаса, отвозя гостей к морю. Пляж широкий, очень хороший, несмотря что он на второй линии. Даже если вы посмотрите на отзывы в топ-фото, никто не замечает, что пляж, что отель на второй линии. Je dis que sur top hôtel, il y a beaucoup d'avis, mais il y a personne qui écrit que le plage baïd ou la haja, c'est une bonne plage.
Alors maintenant on passe au champ. Теперь мы переходим к комнатам. Это важный топик наших встреч, потому что наши гости российские, украинские, белорусские, кто привык ездить в Тунис, они немножко устали от тунисских пожилых, скажем так, номеров. Je dis que les clients russes sont un petit peu fatigués des chambres vieillottes dans les hôtels tunisiens. Et les hôtels, ils ont fait un effort pour reconstruire. И в этом году многие отели, в том числе вот отели, о которых сегодня говорит Эмма, провели реновацию. Вот я вижу, что la moitié des chambres sont rénovées. 50% комнат в отеле Нероя были реновированы. Стандартные номера, вот, которые первые две категории, стандартные номера с видом на сад, это верхняя, сад, и стандартные комнаты с видом на бассейн. Они были реновированы уже в 2018 году, то есть гости, которые посетили отели, проживали в этих комнатах, они уже жили в реновированных комнатах. Et quelles sont les chambres qui ont été rénovées? Les rénovées sont les supérieurs et les familles. То есть вот две следующие категории комнат, superior room, большая достаточно, вы видите, 33 квадратных метра, это очень хорошая просторная комната. И superior room с видом на бассейн, тоже такой же метраж. Вот эти вот две категории номеров были реновированы. То есть когда вы продаете семейные номера, нет, простите, когда вы продаете номера категории superior room full view, вы можете совершенно спокойно, ответственно говорить, что это реновированные номера. Donc, quand ils vendent les supérieurs, ils peuvent tranquillement dire que les clients vont se retrouver dans les chambres. Все эти комнаты supérieurs обновлены зимой, en hiver de 2019. Зимой 2019 года. Après, on a la family room. Aussi, ils sont rénovés en hiver de 2019. Ils sont des chambres très spacieuses et très confortables pour les familles avec ses enfants. Oui. D'accord. Donc, ça prend jusqu'à 2 plus 4. Oui. Non, c'est pas 2. Oui, du 2 à 4. Et peut aussi de 2 plus 3. S'ils ont 3 enfants, ils ont 3 enfants. Mais parfois, il y a des familles qui ont 3 enfants, 2 adultes. C'est possible. Oui, c'est possible. То есть family room, который вы видите в следующей категории, 35 квадратных метров, это тоже номера, которые были реновированы зимой 2019 года. Они очень просторные и принимают и композицию семейную 2 плюс 2, 2 плюс 3 и до 2 плюс 4. Donc, c'est des lits incarcérés. Un lit, un grand lit pour les parents et 2 lits normaux pour les enfants. Et pour s'il y a 3e enfant ou 3e adulte, c'est un lit encastré. То есть это, как это выглядит на деле? Это большая кровать для родителей, donc c'est un king size. Oui. Это большая king size кровать для родителей, 2 обычные дополнительные кровати, и до 2 кроватей встроенных. То есть встроенные кровати мы с вами должны увидеть это дальше. Дальше мы с вами на фотографиях более подробно увидим, как это выглядит. Donc, puis on a le supérieur family room. C'est quoi la différence entre family room et le supérieur? Le supérieur, c'est avec la vue piscine. C'est ça. D'accord. То есть supérieur family room это комната семейная, которая выходит на бассейн. Вы понимаете, что так как вторая линия у отеля, то вида на море в принципе нет, и вид на бассейн является более симпатичным, чем на сад. То есть это сад в французском стиле организованный, действительно очень такой, не молодой сад, то есть сами понимаете, чем не моложе сад, тем он обширнее и выше и зеленее. И действительно отель берет название от цветка шиповника, и что как бы дает такие аллюзии на то, что отель находится прямо в сердце хорошего большого сада. Et suite, ils sont commercialisés. Oui, ils sont commercialisés, mais ils ne sont pas beaucoup, 2, 3 maximum suites on a à l'hôtel. Ils sont aussi rénovés. Сьюты тоже реновированы. Их немного в отеле, то есть там буквально 3 номера сьют.
Но вот они тоже предоставляются в продаже, вы их получаете от Annex Tour, они представлены, они коммерциализированы. Реновация комнат до и после. Ça, c'est la rénovation avant et après. Oui. On a dit que, да. да, то есть вот комната такая, как вы видите на маленькой фотографии, это стандартный номер, прямо говорить. Как вы видите на маленькой фотографии, это комната, как она была до реновации. То есть полностью заменен пол, мебель, шторы поменены и так далее. Номер, конечно, сейчас светлее, если номер светлее, симпатичнее, на мой взгляд, более выглядит больше в стиле модерн, чем то, что было. Хотя некоторые гости любят тунисский традиционный стиль. Комнаты, которые были реновированы до стандарт en 2018. Les chambres, oui, ce qui ont été rénovées en 2018. Это комнаты, которые были реновированы в 2018 году. И это вот то, о чем говорила Эмна, что те, кто приехал, les gens standards, vue piscine, это вот то, о чем говорила Эмна. Получается, это комнаты с видом на бассейн и видом на сад, которые уже в реновированном виде, в которые попадали уже клиенты, гости отеля в прошлом году. То есть, чтобы вы понимали, когда мы говорим о 50% реновации, family room, superior room, если вы продаете их, они и суиты, они реновированы. Те, которые стандартные даблы, c'est des doubles, des doubles avec bébé. Des doubles avec bébé ou double plus une chambre triple, on peut mettre un lit aussi. То есть это стандартные номера, это которые вы продаете для 2 человек, для 2 человек с бэйби, то есть в эту комнату доставляется детская кроватка, либо трипл тоже, on met, ici les triples, on met un lit, voilà, c'est un lit à casser. On met un lit normal. Если это трипл, то тоже в эту комнату доставляется полноценная кровать. Alors, l'hôtel et le concept de l'hôtel, c'est all inclusive, d'accord? Alors, on a pour les déjeuners, pour le petit-déj, on commence pour le petit-déj du 7h à 10h. То есть вы знаете, да, отель работает по системе all inclusive. Завтраки с 7 до 10 утра, это общая информация для тунисских отелей. Alors, comme collation ou des goûters de midi à 16h, c'est les clients peuvent avoir des mini gâteaux, des mini pizzas, tout ça. Des petits sandwichs, tout ça, du 12h à 16h. C'est patio, c'est écrit patio, c'est-à-dire c'est dans la cour interne de l'hôtel. Oui. С 12 до 16 часов есть перекусы, которые идут в пасио, то есть во внутреннем дворе, то есть отель как бы в таком вот закрытое пространство, c'est comme un carré. Отель как в форме закрытого квадрата такого, в котором внутри есть внутренний двор, то есть, собственно, этот внутренний двор, где бассейны и есть у нас виды. И там проходят в пасио снеки, мини-пицца, пирожные, фрукты какие-то, молики, мини-сэндвичи и так далее. По поводу питания Эмна сказала, что, ну, вы видите, тут все написано. Завтраки, снеки идут в внутреннем дворике отеля, обеды с 12:30 до 14:30 в основном в ресторане. Ресторан был тоже реновирован, что самое главное, в нем была обустроена терраса, на которой теперь можно кушать, и барбекю, то есть 3 гостя делают рыбу, мясо, гриль, и это в то же время все не в внутреннем помещении, на что иногда жалуются наши гости, что в Тунисе это, конечно, такая часть неотъемлемая, потому что это шоу-кукинг, но все-таки лучше, когда он на террасе, этот шоу-кукинг. Вот. بعد ما شنو تيتاي 1 heure de thé, puisque tous les Russes aiment bien cette heure de thé. Специально для русских гостей, которые всегда просят больше чаю, отель Лироля сделал время, чайное время с 16 до 17 часов в отеле. И традиционные ужины с 18:30 до 9 вечера. Вы можете все эти документы скачать, то есть эту презентацию вы можете спокойно почитать еще, если что-то упустите, пока мы говорим. Alors, pour la nourriture, on s'est arrêté à un restaurant à la carte. Мы остановились на ресторане à la carte. On va pas élargir pour voir si on est connecté.
Мы остановились на ресторане «А ля карт», который был открыт с этого сезона, а partir de cette saison. Софра, он называется, резервацию нужно делать, бронирование нужно делать на ресепшн где-то за 24 часа, то есть заранее предупреждать, чтобы ресторан знал, на какое количество людей рассчитывать на завтра. И там подаются исключительно блюда тунисской кухни. То есть, ну, знаете, как в тунисских отелях обычно наши гости используют возможность сходить в ресторан «А ля карт», привязывают это событие к дню рождения, к дню свадьбы и так далее, потому что там более индивидуальное обслуживание, c'est personnalisé, dessert. Si vous faites un anniversaire, можно попросить, чтобы, то есть тот, кто бронирует, может объявить о том, что заявить о том, что это будет, там, например, день свадьбы или день рождения, и персонал обязательно, тунисский персонал, вы знаете уже, с 2016 года активно работаете с Тунисом, многие раньше, тунисский персонал с удовольствием украсит стол цветами и поставит то вино, которое вы хотите, если вы заранее скажете, чтобы уже к вашему приходу оно было, и тот же тортик, который отель дарит на день рождения, le gâteau d'anniversaire, это все là-bas. Oui, tout, pour tout. Et juste les clients contactent Guestonation ou la réception. Et on peut faire tout. D'accord. То есть это все информацию можно сказать guest relation или на reception, и все будет сделано. Есть также тут пометка у Эмны, что ресторан «А ля карт» есть второе посещение, возможно, по программе лояльности на Top Hotels. C'est écrit que deuxième visite est possible dans le programme de l'OET de Top Hotels. Но je vais parler plus tard. Да. Программа лояльности, которая есть в Мироне, Эмна скажет о ней чуть позже, пока закончим общую информацию о реновации в отеле. Le lobby bar, c'est le bar principal aussi, il est rénové. Основной бар отеля, лобби-бар, он был реновирован, то есть в этом году он тоже будет новенький. Bar piscine, bar de la plage. Il y a aussi un café morne et en extra. Бар à la plage, c'est important. Oui, bien sûr. Очень важно, да, и не во всех тунисских отелях это есть, но все-таки отель на второй линии, бар на пляже важен, чтобы люди могли попить все на месте, не возвращаясь в отель. И мавританское кафе, то есть это кальянная комната, но кальянная комната работает по системе, по платной системе, для дополнительной оплаты. Нера ресторан, ресто-лаунж, то есть открыт он был тоже в конце прошлого сезона, в конце 2018 года, да, написала. Это место достаточно приятное, я его посещала, знаю. Там очень неплохая кухня, хороший шеф-повар, очень много блюд, разнообразная карта, меню, и очень много блюд с морепродуктами, которые наши гости очень любят. Живая музыка, диджей, то есть караоке там есть тоже, да, то есть там достаточно приятная атмосфера и разнообразная программа, то есть, ну, если проживать в отеле, можно узнать, что будет вечером и хорошо провести время. Тоже те же дни рождения и так далее можно отмечать в ресторан Нера. Да, тут, да, охрана, что немаловажно, sécurité. Bien sûr, bien sécurisé. Et il y a aussi, si de la part ils vont faire de réservation, c'est pas n'importe qui peut entrer. Mais quand même, il y a des gens qui peuvent entrer. Oui, bien sûr. Есть, конечно, возможность у людей заходить извне. То есть это не рассчитано, это как а ля карт ресторан, лаунж. Он рассчитан не только на гостей отеля, несмотря на то, что на территории отеля, но он хорошо охраняемый, сильный фейс-контроль, то есть туда не попадает, кто попало. И это достаточно дорогое место, поэтому там как бы нету разношерстной публики. А для гостей отеля вот ресторан Лаунж Нера включен в программу лояльности, то есть для гостей pour les résidents de l'hôtel qui sont sur le Top Hotels dans le club, dans le programme de l'hôtel, il y a des réductions. Hein. Oui, il y a des réductions. Для гостей, которые в клубе отеля на Top Hotels,
По программе лояльности есть скидки вот в ресторан-лаунже. Достаточно интересные скидки, насколько я помню, там и 10, 15, 20% в зависимости от категории в клубе. Ça dépend de membership dans le club, je crois, ça va jusqu'à 20%. Oui, jusqu'à 20%. До 20%. Вот тут программа лояльности, о которой говорила Эмна. Alors, pour les reliefs, il y a un programme de fidélité, alors, pour les clients qui vont... Année relief, exactement. Exactement, année relief. Exactement, année relief. Ну вот пока с этого года из тех отелей, о которых сегодня говорит Эмна, именно в Нейроли будет программа лояльности. То есть вот мы уже видели с вами скидки на ресторан Lounge Nero, есть скидки на спа, да. Спа тоже был реновирован. И есть второе посещение ресторана и бутылка вина, по-моему, бутыль бива. То есть можете смело рекомендовать вашим гостям, даже приезжающим в первый раз в отель Нейроли, вступать в клуб, распечатывать подтверждение участия в программе лояльности. Это, ну, многие из вас знают, я, может быть, повторюсь, это два сертификата, один на русском языке, другой на английском, то есть один они предоставляют в отеле на месте, второй оставляют себе, чтобы знать, на что они еще имеют право, гости, и пользоваться, получить бутылку вина, пользоваться скидками в ресторане, в спа и так далее. То есть все, что предоставляет Нейроли.